Как, давайте выяснилось. про Аруяна. Ну, давайте про район. Да, uh -huh. А потом про Аруяна. Uh -huh. Насчет Аруяна. Э, этого Араяна я никогда в жизни не знал, и даже я не знал, что там они связаны с Агубом, там близкие, или что никогда в жизни. Есть чеченцы, с кем я познакомился, рынке. Мне познакомил Армянин Градша. Вот они мне дали вот этого Араяна. Кто? Чеченцы? Чеченцы. И тоже чеченцы неоднократно говорили, что Акоп их не брат. Но я тогда сказал, что Акоп мне насчет Араяна ничего не говорил. Подожди, Нет, подожди на секунду. Насчет Араяна, а когда я узнал, что он близкий Акопа, он до сегодняшнего дня даже не знает, что я с ними ругался. Я и по уважению к нему, с ним ругались и его выпустили на улицу. Лично я его выпустил. Спасибо за это. Да. Я так и знал. Вот он, он просто до сегодняшнего дня это не знает. Угу. Что это все висит на меня. Я не знал вообще, а район кто. Когда мне он звонил, я это неоднократно говорил и сейчас говорю. Что вот, э, то есть, э, чеченцы, те, что есть угу. ИСА, не однократно, ни один раз, ни два раза сказали, что у нас, я, например, среди армян близкие окоп там, или там другие имена. Ну, окоп, ты знаешь, знаю, ну, близкие, близкие. Uh -huh. Если Агобу подойдешь, подойду, нет проблем, никаких проблем у нас не было. И uh -huh. до сегодняшнего дня у нас не было никаких проблем до вот этого момента. Uh -huh. То, что мы поставили и кинули сюда. Все. Я к нему относился очень уважительно, Прожили, Я это сто раз говорил. И вот оперативникам говорил, и вам говорил, и первый день Видли говорил. Вот человек стоит, пусть подтвердит, что прямо, когда сказали насчет Гагика, я сказал, Гагик тут вообще ни при чем. А Гопа, а Агоп тут вообще не при чем. Вот. вот. Был такой? Было такое? Первый день, это Видли. Да, когда я будешь... все взял на себя. Было такое? Было такое. Так, ну да. сейчас. На сегодняшний день я смотрю, что мне из четырех сторон меня топит, просто топит. Кто? Пожалуйста, вот только что я слышал. А да. что я топит тебе? Так, секунду, давайте без да. по существу. Я примерно, вы да. И, и вот насчет Араяна. И вот все, Араяна выпустил. Так, это Пришел вот, я это с ними ругался и выпустил. Угу. Потом после этого он мне звонил неоднократно. мы встретились. У него так. в кафе. Неоднократно было другие разговоры для других лиц. Есть люди, что это подтвердят, его близкие. Uh -huh. Его близкие, что подтвердят этой, он просто не знает. Другие разговоры, касающиеся чего? Касающиеся похищения людей. И uh -huh. сегодня вот это хотят на меня вешать. Секунду, похищение людей. То есть э, Мексиканцы, что, хотел освободить этих похищенных людей? Нет, просто хотят... что дали им что, да, что мы забрали, что у меня есть люди, что uh -huh. их люди нормально не работают. А, а почему есть? ты отказал что-то? Да секунду, я... вы вопросы, я вам дам возможность задать попозже. Так, то есть Мясян, в ходе этих разговоров хотел, чтобы я похитил кого-то? Конечно. Похитил да? Какого-либо человека. Да. Ладно. Это понятно. Да и не только он, весь его вот рядом. Кто есть, вот сегодня кто вот поют. Вот они. Кто али? Потом узнаешь. Окружение, да? Потом узнаешь. По Все учат. узнаешь, просто не, не поймешь. Ты говори, про говорит. говори. я подождай. тебе заказал. Подождай. Подождай. Секунду. Ипремен, действительно, Давай. давайте по существу именно касаемо давайте. Абрамя. Кто вам поручил, сказал, с почему вы похитили его? Вот кто заказал. Кто? Вы имеете, похищение Абраамяна. Когда я тебе заказал? Так. так, секунду. Вы и свои вопросы я, я тебя не перебивал. Дай. Двойной, Двойной Дай мой золотой. А, да. А как блин? Потом будем золотой говорить. Мексикан, да, заказал? Ваши а, эти да, игры уже... Я сейчас умру. Ваши я эти я игры уже прошел. Пускай меня. даже камера сейчас выключит. Ваши игры вот эти, Пидороцкий, вот да. эти игры. И, Уже прошел. Все. Секунду. Не надо кричать. А ну за что? ты Вот это так делаешь а мне. Потом. А потом почему делали? хочешь? -то? Секунду. Потом. Все, потом поймите, видеозапись ведет. Все на это можете? состояли, блядь, меня кинули сюда. И деньги между собой делили. Вот за что. И пимент, секунду. Значит, когда был разговор, когда. Я когда... вас солдат, да? Ваши разговоры у меня тоже есть. И этого пидораста, вот этого да, гандона, блядь, этого, одного, сестра. второго третьего, это только начало. Узнаешь. Узнаешь? Епремян, тихо. Вам, блядь, совесть есть, ёбаный в рот, создавали посмотри на меня. Год мне, блядь, блядь, запихнули сюда, ёбаный в Сука, если а, я... А, сука, сука, это ты, гандон! Ты видел? Ты видел? Ты Ты видел? А? Кто сука? Да, я сука, гандон, первый сука, вот я, это сука, сука, сука. ты. Сука. Так, ты так, видел? не знаешь, что все армяне сейчас говорят, что ты, блин, от на Или тебя. Люди голубицы говорят, вот, ляво-то, клеп, вот, клеп, вот, клеп, клеп, не клеп, Я клеп,

А вот артист, Вот Артист, блядь, не не суть. Я блядь, ты не... блядь, блядь, блядь? ты Я Я ты блядь, на блядь, блядь, не блядь, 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 Я блядь, я блядь, Ты блядь, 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 а вы говорите, надо терпеть все это? Все? А говор, говорите, надо все терпеть? Все. Смотрите. Вот артизм, да? да. Время 14 часов 14 минут. Все а вы говорите, с... что надо с поведением с... обвиняемого обвиняем. переобъявляем перерыв на полчаса. Какого обвиняемого э... поведения? Так, время 14 часов 25 минут. Видеозапись возобновлена. Следственные действия возобновлено. Перевод окончен. И пример Кратко. По существу. Когда... Владимир подождите, насытил. Давайте нашу до До конца закончим. Чтоб всем было ясно. Что он тоже знал. Я знал. Сейчас поговорим. — Насчет вот э, Арая, Араяна, вот, mm -hmm. что звонили Арсену. Это я знал, когда я ходил к нему. Арсен мой ну, близкий товарищ из одного города. Он крестил, а он крестил его детей. Когда я туда ходил, Арсен рассказывал, что кто-то звонил и требовал, потому что Арсен ничего не знает, и требовал деньги. И с нашей стороны, с наших людей... Никто Араяна не звонил, что ты это знал. Хорошо? Всегда знай. Я даже сам последним, я даже тебе по... докажу это. Сейчас я могу сказать, Что никто, что никто из нашего окружения никакой деньги Араяна не просил. До сегодняшнего дня я, по по-своему должен 50 тысяч долларов. Что ты это был в курсе, знал, что звонок было из твоего окружения. Звонили Арсена из твоего окружения. Когда Арсен мне сказал,